В краю далеком, где горы сильнее ветра, и только пламя спасает от темноты. В краю далеком, где слезы роняют редко, жил-был ты. А я встречала у моря свои рассветы на белом острове, в доме, где много книг. Когда до острова паруса, сжав планету, ты возник. Как узнать, где твой дом, кто же ты? Как понять твой язык? Чтобы построить мост между тобой и мной, нужно лишиться слов. Сложное сделать проще. Чтобы построить мост, мы перейдем на тысячи чистых нот, соединим на ощупь. Ваши аплодисменты.